Должен. Угу. В феврале, а да, вроде или нет? Э, в... Или, в, в январе, да. Угу. Да, да, да. Да, говори. Стосовно отношений Зеленского и Трампа. Я смотрела сегодня просто. Мне просто задаешь, кто его смотрела. Ну, откуда я знаю, что тебе уже ставила, дивилась, а что ты не смотрела, слушай. Так я на своем канале смотрела, уже два часа выставила видео. Касательно Зеленского и Трампа взаимоотношения, типа, я говорю, он Зеленского уважает как бизнесмена, во-первых, во-вторых, э я считаю, что, ну, опять-таки, по карте мага отношение к Зеленскому. Он понимает, что Зеленский человек, который может слушать, слышать, но он будет делать по-своему всегда. Он таких людей тоже уважает, у которых есть свое мнение. Касательно Путина, то есть там четко выпало то, что у них конфликт действительно, и у Трампа есть на Путина что-то есть. Карта Верховной жрицы падает постоянно. хретики, тайны, что-то еще. То есть он с Путиным сейчас как-то так, поняла? И опять-таки реакция России на победу Трампа негативная реакция России потому что они не знают, что от него ждать. Байден выгоден, они уже видели, как он действует, а Трамп непонятно, что от него ждать, он неадекватный чувак. Вот. А касательно Зеленского еще, да, действительно, отношения улучшаются, там по двойке кубков фортуна вроде падала, то есть он, ну, Зеленский даже поздравил уже его, рыцарь кубков там падал, я помню. Я думаю, Зеленский сам за Трампа был, если честно. Вот, хорошая карта там выпали, на Путина хуже выпала. Вот так. На вишеньку. Що стосується наших земель і заяв про те, що 20 кілометрів залишилося росіянам до Дніпропетровщини. Чи є хвилі... привід для хвилювання? То Запорозька область, відкуди ні до Запорозької області? області? До, Дніпр... до, Дні... до Дніпропетровщини. З боку Донеччини. До Дніпра та да й тут, до Дніпродроська області поколений. наступление на юге показывает, как ни крути, все равно. Им сейчас Запорожская и Херсонская. Туда вот, солнце около, юг. По Днепру пока ничего не думаю. Думаю про юг, про Запорожье. Как раз мне комментарии после напишут, что Запорожская область, там идет движение. Я об этом только узнала. Мы смотрим, поняла по карте, может, новости не читаю особо. Иногда там только что высвечивается. И его типа они ждут. Юг интересует, юг. А далее за Херсоном и Миколаев не имею сейчас планов идти? Я не думаю вообще, что они на Николаев сейчас пойдут куда-то. Ну По не Херсону, не конкретно не Херсонская не область. Вот их Разуме, интересует да, второй, да. второй да. берег, понял, интересует? Да, да, да. да. Николаев пока вообще не в список сюда не входит. Ну, мой личный. Угу, угу. Все же такая Запорожье возьмут или нет? А ничего не визьмет никто. Сны, конечно, у меня такие себе тогда были, вот, в прошлые разы, но... Для того, чтобы взять Париж, давай так, для того, чтобы Париж взять, надо было дойти сначала еще. Они же даже угу. не в Париже на сегодняшний день могут взять под жезлу. Башня. Обстрелы показывают, Ж жесткие башни. Но сегодня как раз вот был обстрел, я еще не смотрела новости, не знала, кто там погиб. Я соболезную сразу, я понимаю, что там погибшие есть, но я не смотрела еще. Но башня падает, это обстрелы уже встречался. Ноябрь жестче будет. Обстрелом Запорожье как раз-таки в список входит. Днепр, Запорожье входит. А у Крим, Днепра и Запорожье. Украину також массово он зараз почнуть. Карта мира падает. Карта мира — это про глобально. То есть я не про мир сейчас говорю. Карта мира, я спросила про Украину, это значит глобально, значит вся Украина, территория всей Украины. То есть они пока разделять не будут. У меня все-таки есть надежда на то, что все-таки Самайн ничего не закончился. Самайн по энергиям mm -hmm. до 12 числа, плюс-минус где-то, так 10-12, ну там так вот. Я очень надеюсь, что с 12 будет немножко легче по обстрелам, потому что достали они меня. Это правда. Козлы. Цем як кажуть кажучи, машині. Треба виходити, детально, дивитися по, по городам. Ну, по городам кожен день дивитися можна, знаєш, постійно змінюється, е, постійно. Ще хочу запитати тебе стосовно Курщини, не буду затримувати, бо зараз там також ситуація ну, не дуже взагалі зрозуміла для України, наскільки там взагалі може покращитися або погірше ситуація. Що Україна планує? Ні, не, не будемо так спрашувати, а правильно спросити. Може, подивимося окремо росіян і Україн. Так, діла, давай спросимо, що, що плани да. України, не хочу, що скажеш, ми сливаємо. Так, да, не плани, а стосовно того, як там взагалі справа. Ну, Росія деокупувати намагається, а Україна що? Ну, у нас там все одно позиція на оказання, за карту умеренності падає. Десят... Ну, опять-таки, смотри, я вважаю, що просто Україна, касательно Курща, не знаю, що це. Я думаю, что будет какое-то движение, но это какой-то как отвлекающий маневр на сегодняшний период времени для России. Отвести взгляд от юга. То есть тут ну, четко показывает, что переживание за юг у нас, как-то вот им... За счет того, что Куршина случилась, в общем, давай так тебе скажу, да, у них проблемы по югу есть, по наступлению. Вот так вот. Не знаю, как это все связано между собой, но мы пытались типа отсрочить, поняла, это все. Такие себе карты и там, и там падают. На Россию, на Украину такие себе карты. По Я просто планы пока смотреть не могу.